И последний вопрос. Это вопрос, который касается второй стороны медали. 376. Я думаю, что для нас с вами понятно, что, как правило, заведомо неправосудный приговор, решение упало. Восстанавливается тогда, когда так или иначе кто-то на суд повлиял. В чем заключается это влияние? Просьба да, близкого человека, да, друга, коллеги, просто знакомого. В любом случае это влияние, правильно? Угроза, то есть влияние более серьезное, допустим. Угроза применения какого-то насилия в отношении близких, в отношении членов семьи. Или давление, которое связано с тем, что перед тобой. Кого-то, как вчера говорили, бросают в мусорный ящик и демонстрируют, что завтра это произойдет в отношении конкретного судьи в связи с тем, что решение будет принято не в пользу лица. Казалось бы, на сегодняшний день простора для применения этой статьи и для привлечения к уголовной ответственности не менее достаточно, чем для 375 статистику, которую я вам говорила. Но я хочу вам сказать, что сама по себе эта статья тоже не такая простая. Да? И поскольку в зале у нас есть и адвокаты, и если адвокат возьмется защищать, как по 375 судью, да, доказать субъективную сторону очень сложно, и именно на этом он будет строить защиту. Так и по 376 Посмотрите часть 1 376 Втручание написано. Будь и форме, деяльность судьи, дальше, обязательная цель с метою вырешкодить в службовых обысках, а вот добиться вынесения неправосудного решения. Неправосудного решения. Да? Во-первых, что значит происходит законной деятельности. Наша деятельность определена, как вы помните, конкретной статье 55 да, закона про судоустро и про статус судей. Называется она не службовые обовески, а профессиональные, Да? суть этого не меняется. И там таких обязательств, или там таких наших с вами обовесков очень много. Поэтому предполагается, что здесь там в том числе и к ним относятся профессиональная постоянная подготовка и переподготовка. Безусловно, этот аспект вряд ли можно сказать, что кто-то пытался перешкодить для того, чтобы судья учился с утра до вечера или с вечера до утра. Значит, предполагается, что все-таки основной аспект здесь – это связанное с тем, чтобы добиться постановки заведомо, вернее, добиться постановки неправосудного решения. А как доказать субъективную сторону именно данного состава преступления? Если лицо, которое привлекается к уголовной ответственности, говорит, почему? А я пыталась добиться или пытался добиться как раз постановки законного решения. Потому что я предполагал, что суд вынесет незаконное решение. А законным решением является именно вот такое. То есть, опять-таки,

но все-таки они. Увидели судебные решения за этот год. Я не знаю ни одного. За 2010-2013 год несколько человек были привлечены к уголовной ответственности. По части 1, -й, 376. -й. Один из них это сторона по гражданскому делу, который явно преследовал судью и угрожал о том, что будет принимать другие действия, если она не постановит по гражданскому делу, по разделу имущества, именно решение в интересах его матери. А вот по части 2, 376, было одно решение. Это решение было в отношении председателя одного из судов. Влияние на суд ведь может быть не только гражданин, но и должностное лицо. Часть вторая у нас – это ответственность отягчающими обстоятельствами. И посмотрите как выписана диспозиция 376 части второй. Выписана она так, что, на мой взгляд, привлечь к уголовной ответственности по части второй можно только в случае, если такие действия совершены лицом с использованием своего служебного положения. А вот первые два момента если это связано с препятствием предупреждения преступления. Придумайте мне хоть один случай, как можно воздействовать на суд, чтобы наступили такие последствия, чтобы это было связано с препятствием, ну то есть до преступления. Каким образом, в чем это должно выражаться? Что должен сделать суд, чтобы препятствовать или э, пресечению какого-то преступления, которое еще не совершено. И с задержанием лица. Ну, с задержанием лица я подумала, подумала и решила, что все-таки тот элемент там может быть. Но только, даже не непосредственно может быть, не с задержанием в прямом смысле, да. А когда это стало априори принятием э, отказа, да, в вынесении с личным судьей решения. Но опять-таки... Такие элементы состава преступления, которые достаточно редко встречаются и достаточно сложно доказуют. Что же касается привлечения к уголовной ответственности за действия, которые происходят у нас с вами, если не каждый день, то каждую неделю, то помимо внесения в РДР... Вчера мы говорили, Рада Судей должна, Рада Судей должна. Я специально готовилась встречу с вами. Я не член Рады Судей. Взяла, ну естественно, я не могу им быть, поэтому... Взяла вот такую бумажку, которая называлась Совет Судей Украины уведомляет все международные организации о систематических нарушениях принципов независимости судей и права на справедливый суд. И здесь перечислены как раз вот те случаи, кого в кого баки кидают, в кого вытаскивают судейского стула или судейского кресла. Но ответа я имею в виду, процессуального ответа Генеральной прокуратуры, помимо внесения РП В РДС на сегодняшний день. Как таких реально? Это один из вопросов, который достаточно серьезный для судейского сообщества. Более того, я вам хочу сказать, чего говорить о 376 Если вот в высшем специализированном суде за период его существования было подделано 6 процессуальных решений. Решений суда. Все они Именно упала. Подделывались и поступали в одну колонию, в одну единую. Это колония, где отбывают наказания работники правоохранительных органов. Это Менская колония Черниговской области. Подделка была настолько, ну как вам сказать, настолько для судьи смешной, когда. Берется тот же состав суда, который принимал решение и оставлял решение там первой или апелляционной инстанции, соответственно, без изменений. Все в понедельник, в понедельник вообще нет заседания в суде, ну имеется в виду день колени такой, 34-й там мы рассматриваем смены подсудности, и вдруг раз изменить высший суд изменяет свою ухвалу, что не дано ему вообще право, да, то есть мы не можем изменять свои ухвалы, смягчает до определенного размера наказание по сроку, безусловно, как вы понимаете, а не по виду, что влечет что? Либо применение условно-досрочного да, освобождения, либо возможность наказания замены более мягкой. Мы по всем этим А одна подделка, та была еще уникальная. Это единственная, которая не касалась Ленской колонии. Это касалось уточнения, послушайте, уточнения даты рождения осужденного по 115 части 2, это убийство при отягчающих обстоятельствах, которое мы определили до вечное позбавление воли, уточнение на тот срок, когда он на момент постановления вырогу становится несовершеннолетним, и ему надо соответственно изменить наказание, да? как он пишет, полно открывшихся обстоятельств, потому что я на момент постановки приговора был несовершеннолетним, а значит, звучное. Чему я вам это говорю? Я вам это говорю, что по всем этим вопросам мы сразу же, по каждому, они же нам сообщают, они а того, что приняли такое решение, обращались в Генеральную прокуратуру. Реакция. Нету ответа, нету ответа, нету ответа. Пишем в Генеральную прокуратуру. Внесли в РТС. Это подследственность органов внутренних дел мы передали в МВС. Пишем в МВС. Внесли в единое реестр. Поскольку местом совершения преступления является Черниговская область, откуда вы знаете, что Черниговская, где была подделка, да? То мы передали в милицию Черниговской области. Из Черниговской области. Поскольку это Менский район, то мы в Мецкий район. И за сегодняшний день, я вам хочу сказать, да, авторитет судебной системы, это отношение э, при всех за и против, так скажем, с точки зрения органа, который ну, должен следить за законностью прокуратуры и органов внутренних дел, нету не только ни одного производства реального по данным делам, но нет ни одного уведомления, что вообще происходит хоть какое-то движение по данной категории. А вот это вам тоже к тому, же, к тому же, о чем мы с вами говорим. Но для того, чтобы не обременять вас и заканчивая свое выступление, я хочу еще раз подчеркнуть, что, безусловно, оценивая трезво события, которые вообще происходят в жизни и в нашей с вами профессиональной деятельности, я думаю, вряд ли мы с вами можем сказать, что 375-е надо исключить из криминального кодекса. В крайнем случае, выступая на в форуме 375 быть или не быть, да, который проводился в Киеве, даже некоторые наши ученые говорили, что нет, эта статья не должна существовать в кодексе, должна быть только дисциплинарная ответственность. Я такую точку зрения не разделяю. Она была, есть, и я думаю, должна быть. Другой вопрос, что она должна использоваться при наличии и вноситься в реестр, как мы раньше говорили, поводов и основания для этого, а не при наличии оправдательных приговоров или приговоров судебных решений, не суть важно, я как криминалист на своей волне, которые не нравятся либо стороне обвинения, либо стороне защиты. Если у нас с вами будет идти такая тенденция, однозначно такие решения они не увидят обвинительного приговора. У меня нет никакого сомнения в этом. Но в крайнем случае сам факт имеет место. И против этого мы, безусловно, выступали, выступаем и будем выступать. Это тоже не спор. Но 375 это статья, которая существовала. Я говорила, выступая на том, что но если кто-то совершил убийство ножом, да? орудие преступления, мы же не изымаем из оборота все ножи. Они остаются. Другой вопрос, что мы говорим, что вот по этому делу это орудие преступления, а в быту это обыкновенный там бытовой или охотничий или какой-то нож. Поэтому нам с вами нужно относиться к этому без лишних эмоций, трезво, ну, а судьям, криминалистам, безусловно, очень четко, ну, всем судьям, восстанавливая решение, вообще думать о законности, обоснованности и справедливости этого решения, о всех формулировках, которые там есть, потому что сейчас они читаются, тиражируются, все вносятся, как вы знаете, в реестр. Некоторые из них, безусловно, вызывают определенный смех, другие вызывают слезы, но от этого они не становятся неправосудными. Но а к чему я говорю судьи в криминальной палате? Конечно, очень тщательно, если дело пришло в суд, подходить к оценке доказанности виновности лица и именно субъективной стороны. А это зависит в том числе и от ваших пояснений, в том числе, ну я имею в виду не от ваших, а от судей, которые в том числе и от того, что пишется конкретно в судебном решении и насколько это решение можно, так скажем, именно оценить как вот решение, когда в нем явно нет такого, что может априори об этом свидетельствовать. Поэтому, уважаемые коллеги, я думаю, что работа у нас с вами не почетный играть. И в первую очередь учеба судей первой инстанции ну и, конечно, выполнение своих святых профессиональных обязанностей. И будем надеяться, что все-таки в нашем обществе произойдут такие перемены, когда перестанут превращать судебное заседание в маски шоу. Когда ты подходишь к суду, вот мы сейчас зачастую, стоит три автобуса со спецпризначенцами возле высшего и верховного суда. Сразу спрашиваю, что у нас сегодня? У вас сегодня такое-то дело, по нему э, записались 100 человек или 1000 человек на митинг. Вот. Думаешь, понятно, все, развлечение началось сегодня. Но 376-ю привлечь можно организатора, правильно? Вот, ну, априори, если говорить. А это он есть процентов. 100%. Тысяча человек, вот я когда-то просто проходя мимо, ни в мантии, ни в чем, спрашиваю одну женщину. Я говорю, а в связи с чем мы здесь? Ну, знаете, как пересечные Она говорит, мы выступаем за справедливый суд. Я говорю, это понятно. А суть справедливого суда. Ну, вот что-то они тут сегодня слушают. Ну, а вы что конкретно хотите от этого слушания? Какого решения? Я не знаю. Ну, а чего вы тут стоите? 100 гривен платят, я стою. 100 гривен час. То есть это, безусловно, наша реальность, от нее никуда не деться, но организаторов таких действий, поскольку на сегодняшний день не устанавливает, поскольку и каких 376 мы с вами судим, тоже реально не так много может быть. Безусловно, может, это однозначно, но не так много. Если у вас есть вопросы, пожалуйста. И, конечно же, у нас есть вопросы. Да, прежде всего, спасибо за свой предыдущий вопрос. Понятно, мы здесь все едины. 375 превратилась в элемент давления. Превратилась в элемент давления. Действительно, был такой большой круглый стол, где мы предлагали ее вообще исключить. Но ну, мне кажется, что пошли по более правильному и реальному пути. Это разъяснить ее и таким образом снять этот риск и уверенность в судебный процесс. Но два вопроса. Мы подняли две ключевые от ключевых й Мы подняли две, два очень важных вопроса. Первый это решение судов, которое дает разрешение э, правоохранителям изымать, э, изымать, именно изымать разрешить старые криминалолог и производить выемку судебных дел. И это активно сейчас используется, когда сторона ощущает, что криминальный суд вынесет решение не в ее пользу добивается через правоохранительные органы выемку и таким образом процесс останавливается, что в сторону абсолютно удовлетворяет. И, быть здесь необходимо какое-то разъяснение или систематизация практики о неприменении, о невозможности применения с личными судьями таких решений или то исключительность возможности применения. И второй вопрос – оправдательные переговоры. Действительно, Двинулась ситуация. Суды первой инстанции, судьи первых инстанций начали выносить оправдательные переговоры. Но мы наблюдаем, что суды апелляционных инстанций активно их отменяют и перелома не наступили. Ведь может тоже может рассчитывать от Верховного суда, от пленного Верховного суда какое-то разъяснение, где между строк наши юридические терминологии дать сигнал системе оправдательные приговоры, даже высокий уровень оправдательных приговоров, это нормально. Это не свидетельство некачественной работы. Это свидетельство о здоровой судебной системе. Спасибо. Я поняла, спасибо за вопросы. Я хочу сказать по первому вопросу. Решения стричьих судей были уже предметом наших, так скажем, обобщений, в том числе и с точки зрения того, о чем мы сегодня говорим. Безусловно, кассационную инстанцию, решение следчих судей, кроме одного единого, которое связано с отказом дачи задержания по экстрадиции, они не идут, и мы их не проверяем. Да? Поэтому даже те, которые мы их видим, в кавычках говоря, смешные, хотя от них хочется плакать, воздействовать процессуально, то есть отменить, да, мы их не можем. Не все они, вы тоже видите, по 303 КПК обжалуются и в апелляционную инстанцию. Мы в этом обобщении указывали на те ошибки. Я думаю, что основной вопрос сейчас – это работа со следчими судьями через национальную школу судей путем именно проведения вот таких занятий. Потому что э, в любом обобщении мы говорим с вами, ну, если говорить профессионально, не о том, что конкретное решение неправильно, а о том, что судьи должны подходить с точки зрения обоснованности, да, с точки зрения законности, принимая какое-то решение. Вот он говорит, я считал, что это обоснованно, да? Оно никем не отменено. Попробуйте мне доказать, что оно незаконно. Хотя мы, как юрист, как судьи, да, не то, что там адвокат смотрит, да, смотрим и думаем, ну ты веселый, товарищ, Таким процессуальным решением. И что будет дальше? И какая будет правильно 28-я разумные сроки? Если эти разумные сроки, сам же суд в глубокой угол до такой степени забил, что выпить его оттуда уже невозможно. Поэтому этой работой мы занимаемся. Что касается оправдательных приговоров. У нас было запланировано обобщение судебной практики в прошлом году, за 2013 год. Но, к сожалению, там вообще было не сильно много чего, да, и ошибок таких по оправдательным приговорам как раз особенно не было. Мы к этой теме однозначно вернемся, это не вопрос. А что касается вот апелляционного суда решения, вы говорите, у нас сейчас очень важное обобщение, которое касается рассмотрения дел апелляционным судом, в том числе и постановления новых где мы, там очень много и концептуальных вопросов, исходя из 404, но мы как раз э, хотим там да, показать о том, что, например, что отменяя процессуальные решения судов, в том числе первой инстанции, по основанию оправдательных приговоров, по основанию процессуального характера, это неправильный подход. Потому что оправдательный приговор за нарушение. Процесса, ну, если это не связано, конечно, с незаконным составом суда, если незаконный состав хоть оправдательный, хоть обвинительный. А если там вот некоторые апелляции, допустим, не предоставили ему последнее слово. Ну и что, его оправдали? Он ну, что на это жалуется? Это основание для отмены этого приговора. Или у него было два адвоката, остался один. Это тоже не основание для отмены оправдательного приговора. То есть это мы как раз обсуждаем и хотим заложить, и когда встречаемся с судьями апелляционного суда, с председателем, председателями палаты секретарей, то вот это мы обобщаем. О. А что касается кассационного суда, вот я, допустим, вчера была в я знаю уже, что один из оправдательных приговоров вчера поставили в силе, который имел место, прошел кассацию и апелляцию. Прекрасно знаю, что и у меня было не одно дело, по которому уже за эти годы мы отменяли процессуальные решения и прекращали производство делу. Причем там недавность, давность это не реабилитирующее основание, а отсутствие либо состава преступления, да, но там, где это явно состав, мы же не можем оценивать доказательства, либо недостаточности, пункт третий, теперь он новый и очень хороший, не, недос... не, не, доказанности участия, а недостаточности доказательств, которые подтверждают факт совершения преступления. Но вы же сами понимаете, что для того, чтобы лед тронулся, все-таки надо немножечко тепла. И это тепло, я имею в виду в процессуальном аспекте, мы стараемся учить судей, что вот как бы ни говорили, что вот мы молодежь, и мы на себя будем брать ответственность. Ответственность берет и молодежь, и не молодежь. Профессия судьи такая, что принимая любое решение, он должен брать на себя ответственность и думать о последствии этого решения. И что оправдательный приговор – это такой же приговор, как обвинительный, ну, я имею в виду с точки своей э -э, процессуального, и э -э, что общество точно так же его воспринимает неоднозначно. Мы же видим по одному делу одна сторона стоит за Иванова, другая стоит против Иванова. И все за законные решения. Однозначно этот период нам надо с вами пережить желательно счастью. Да? Но вот в своих вот этих вот документах, о которых я говорю, прямо, мы попытаемся осветить спорные вопросы нашего видения привлечения. После первого чтения мы его направляем всем, имеется в виду прокуратуру, там, кого это интересует, для того чтобы они представляли свои видения и замечания. очень часто наблюдается сейчас ситуация, когда судьи, следственные судьи наносят определение о изъятии документов в хозяйственном суде, о изъятии процессуальных документов, которые находятся в делах, и изъятии вообще дел в рамках разбирательства по криминальным делам. И это действительно недопустимо, это невозможно. И этому, безусловно, нужно учить и об этом тоже должно быть, наверное, как-то и... Я хочу вам сказать, что это и есть продолжение ну, как бы, того, о чем мы сейчас говорили. Но есть еще один нюанс, смотрите. Вот нам, если что-то не так, Генеральная прокуратура, пенитенциарная служба, кто еще там у нас есть из этих служб, они нам каждый день шлют по 155 писем, разъясните, где запятую, где точку. Даже Верховная Рада, комитет Верховной Рады, Обратился один раз и написал, определите правовую природу принятого нами законом. В связи с чем я просто... <с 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 думаю, он даже не сказал, принятого Правовую природу да. А не хозяйственный суд, ну лице высшего или хотя бы там апелляционного какого-то, не административный суд с такими вопросами к высшему суду ни разу не обращался с точки зрения... Проанализируйте практику, скасувать нет, проанализируйте эту практику и э, музыкальными определитесь или там, так скажем, сожлитесь или дайте направление в этой практике такого необоснованного применения закона. Потому что мы же не видим, я еще раз говорю, этих решений, а это действительно очень важные решения. Спасибо большое.